Хронически храпит почти 30% всего взрослого населения. Часто храп воспринимается как неприятный, но безопасный звуковой феномен. На самом деле храп не только создает социальные проблемы, но и является предвестником и одним из основных симптомов синдрома обструктивного апноэ сна СОАСу, проявляющегося остановками дыхания во сне с последующими громкими всхрапываниями. Каждая остановка дыхания сопровождается частичным или полным пробуждением мозга, что приводит к резкому ухудшению качества сна. У пациента отмечаются частые пробуждения с ощущением удушья и сердцебиения, беспокойный и неосвежающий сон. Стрессовая ситуация обуславливает повышение артериального давления и частое ночное мочеиспускание. Утром беспокоит разбитость и головная боль. В течение дня отмечается тяжелая сонливость, раздражительность, сниженный фон настроения, ухудшается память, внимание и развивается ипотенция. Заболевание проявляется множеством симптомов, по поводу которых больной обращается к врачам разных специальностей, но лечение не дает эффекта. К сожалению, пациенты не жалуются на остановки дыхания во сне, а храп считают недостойным внимания врача симптомом и не предъявляют соответствующих жалоб. При этом даже тяжелые формы СОАС остаются недиагностированными и нелеченными, что значительно ухудшает качество и прогноз жизни больных. Вот почему диагностика и выявление остановки дыхания во сне является важным фактором в борьбе с данным заболеванием. Установление точного диагноза важно и потому, что в настоящее время существуют эффективные методы лечения СОАС, в частности, применение неинвазивной вспомогательной вентиляции легких постоянным положительным давлением во время сна. Данный метод позволяет даже при тяжелой степени СОАС значительно улучшить качество жизни человека и предотвратить серьезные осложнения. Я часто по утрам просыпалась, себя очень плохо чувствовала. Тяжесть, головная боль, разбитость. И не понимала, от чего это происходит. Обращалась к разным врачам, проходила обследование, сдавала кровь. Но такой особой причины не было, не говорили, ничего не происходило. То есть все оставалось на том же уровне. И вот я попала в Сурёпа отдыхать и чисто случайно решила пройти обследование. И получилось так, что во всем причина моей слабости, недомогания заключается в том, что я по ночам, оказывается, храплю. В санатории имени Цурёпы этой проблемой занимаются 5 лет. За это время обследования прошли более 500 человек. Тяжелая форма заболевания выявлена у 116. Всем обследованным пациентам даны советы и рекомендации по борьбе с данным заболеванием и координаты, куда следует обратиться для лечения в городе Воронеж.